Итак, работа 1 GP Beams, 160 сил, система VVTi 2 литра. Но это непонятно, что за клацание. Идет она откуда-то со стороны, конца мотора. Все мне говорят, что это муфта, но звук идет не от самой муфты, хотя звук очень похож на дизельный, именно от муфты VVTi. Не знаю, если кто-нибудь слышал такой же звук у себя в моторе, и знает, что это такое звучит, то был бы рад узнать поподробнее про эту шляпу.